Всем привет! Рада приветствовать вас на нашем канале. Сегодня предлагаю приготовить торт-пломбир. Такой торт со вкусом мороженого станет прекрасным дополнением на вашем празднике и приятно удивит гостей. Он получается очень нежным и вкусным. В этом видео я дам пошаговый рецепт, как приготовить его в домашних условиях. Список всех продуктов вы сможете найти в описании под этим видео. И начнем с приготовления классического бисквита. В первую очередь растапливаем сливочное масло в микроволновке и даем ему полностью остыть до комнатной температуры. Такой бисквит готовится быстро и долго ждать не может, поэтому я сразу включаю разогреваться духовку до 180 градусов. Аккуратно отделяем белок от желтка, белки выливаем в чистую и сухую миску для взбивания. Это важный момент, иначе белки могут у вас просто не взбиться. К белкам добавляем щепотку соли и миксером на высокой скорости взбиваем их до пышной пены. Обычный сахар смешиваем с ванильным сахаром и продолжая взбивать, постепенно добавляем его в белки. После того, как добавили весь сахар, продолжаем взбивать белки до пышной и устойчивой массы. Также предлагаю приготовить очень вкусный шоколадный торт Прага по классическому рецепту. На нашем канале уже вышел подробный рецепт, ссылку я оставлю в описании. Белки должны хорошо держать форму, и при переворачивании миски они должны оставаться неподвижны. Дальше по одному начинаем добавлять желтки. На маленькой скорости миксера не взбиваем, а просто перемешиваем. Как только вмешался один, сразу же добавляем следующий. Долго перемешивать не нужно. После того, как вмешались все желтки, в конце я уже домешиваю лопаткой, аккуратными движениями снизу вверх. Отдельно соединяем муку с крахмалом и в 2-3 приема просеиваем к яйцам. Каждый раз хорошо перемешиваем. Все перемешиваем аккуратно, но уверенными движениями снизу вверх, чтобы вся мука вмешалась и не оставалось комочков. Во всех своих рецептах я использую именно кукурузный крахмал, так как он не имеет запаха и вкуса. После того, как мука вмешалась, в самом конце добавляем уже остывшее сливочное масло и снова все перемешиваем до однородности. И вот такое пышное тесто у вас должно получиться. Дальше берем круглую форму диаметром 20-22 см и выливаем бисквитное тесто. Форму можно слегка простучать, чтобы тесто хорошо распределилось. После этого сразу же отправляем его в разогретую духовку до 180 градусов и выпекаем 30-35 минут. Первые 20 минут ни в коем случае духовку не открываем, иначе бисквит может опасть. Готовность обязательно проверяем зубочисткой, она должна оставаться чистой и сухой. Даем ему немного остыть в форме, затем проходимся ножом по краю, достаем бисквит и перекладываем его на решетку до полного остывания. После этого бисквит лучше обернуть в пленку и оставить в холодильнике минимум на 2 часа или на ночь. Благодаря этому в нем распределится влага и при нарезке он будет меньше крошиться. Пока бисквит остывает, приготовим крем. И в первую очередь нужно приготовить заварную основу. В сотейник добавляем яйца, сахар, муку и все хорошо перемешиваем венчиком, чтобы не было комочков. Дальше добавляем сметану и снова все перемешиваем до однородности. Сметану берите пожирнее, 20 или 25% жирности, так крем получится гораздо вкуснее.
Ставим сотейник на средний огонь и начинаем уваривать до загустения. Его обязательно нужно постоянно помешивать, чтобы ничего не пригорело. Как только масса начнет густеть, продолжая помешивать, варим ее еще около 1 минуты и снимаем сотейник с огня. Переливаем его в другую миску, накрываем пищевой пленкой и оставляем остывать до комнатной температуры. Когда заварная основа полностью остынет, мы будем соединять ее с теплым сливочным маслом, поэтому его нужно заранее достать из холодильника. Теперь приготовим сироп для пропитки коржей. В сотейнике соединяем воду, сахар и немного лимонного сока. Ставим на огонь, доводим до кипения и провариваем 1 минуту. Переливаем его в другую емкость и оставляем остывать до комнатной температуры. Масло уже стало комнатной температуры, заварная основа тоже уже остыла и можно закончить приготовление крема. Сначала взбиваем масло миксером на высокой скорости до светлого и пышного состояния. На это уйдет примерно 5-7 минут. Время взбивания зависит от мощности вашего миксера, поэтому лучше ориентируйтесь на состояние масла. Масло уже заметно посветлело и можно добавлять заварную основу по 1-2 столовых ложки. После каждого добавления хорошо перемешиваем миксером. Долго взбивать не нужно, как только вмешалась одна порция, сразу же добавляем следующую. Здесь очень важно, чтобы и крем, и заварная основа были одинаковой температуры, потому что если масло будет холодным или основа будет слегка теплой, то крем может расслоиться и исправить его будет уже очень сложно. Вот такой пышный и гладкий крем у вас должен получиться. По вкусу он напоминает подтаявшее мороженое. Крем готов, и теперь займемся бисквитом. Обязательно срезаем верхнюю корочку и нарезаем его на 3 части. Бисквит получается очень пышный, мягкий и воздушный. Обязательно берите на заметку рецепт такого классического бисквита, потому что его можно использовать в любых тортах. И еще один вариант классического бисквита всего из 3 ингредиентов вы сможете посмотреть в рецепте торта «Сказка». Он уже есть на нашем канале, ссылку я оставлю в описании под этим видео. Для сборки торта все готово. Выкладываем первый корж. Это будет верхний корж бисквита. Мы будем собирать торт вверх дном. Так он получится красивым и ровным. Дальше корж нужно хорошо пропитать остывшим сиропом. Крем делим на 3 части. Выкладываем на корж треть крема и распределяем. Крем получается достаточно густой, поэтому с ним очень легко работать. Сверху накрываем вторым коржом, немного его прижимаем, пропитываем сиропом и распределяем крем. Как видите, в сборке торта нет ничего сложного, поэтому смело пробуйте приготовить его у себя дома. Верхний корж не забываем также пропитывать сиропом. И напишите в комментариях, пробовали ли вы уже такой торт и рецепт какого торта вы бы хотели увидеть на нашем канале. Ну что, торт собран, и теперь его нужно украсить. Вы можете оформить его на свой вкус, а я покажу свой вариант новогоднего декора. Оставшейся трети крема будет достаточно, чтобы покрыть весь торт, но я хочу сделать бока полупрозрачными с черновым выравниванием и сделать акцент уже на верхушке. Сначала я наношу тонкий слой крема по всей поверхности, чтобы запечатались все крошки. Затем наверх торта выкладываю больше крема, чтобы она получилась полностью белой. С помощью зубчатой палетки делаю волнистый узор. Кстати, то же самое можно сделать и обычной вилкой. Для декора я буду использовать кусочки мандарина. Выкладываю их наверх торта. Также отлично подойдет смородина или кусочки граната.
Остаток крема я переложила в кондитерский мешок с зубчатой насадкой и заполняю промежутки между мандаринами вот такими воздушными завитушками. В итоге получился вот такой красивый, бюджетный и по-настоящему новогодний декор. Теперь торт необходимо убрать в холодильник на пропитку минимум на 2 часа, а лучше оставить его там на ночь. Очень сложно передать словами, насколько вкусный этот торт. Мягкий воздушный бисквит и очень нежный крем по вкусу напоминает подтаявшее мороженое. Уверена, такой торт понравится как взрослым, так и детям. В нем нет ничего вредного, поэтому его можно приготовить на любой праздник. Обязательно сохраняйте рецепт, делитесь им с друзьями, и я буду рада, если вы напишите в комментариях свое мнение об этом рецепте. В шапке нашего канала указана почта, куда вы можете отправлять свои результаты. Поэтому пробуйте приготовить и присылайте, что у вас получилось. А на нашем канале каждую неделю выходит новое видео простых, домашних и вкусных рецептов. Обязательно переходите и подписывайтесь. Я желаю вам приятного аппетита и удачной готовки!